Здравствуйте, снова опять Захар с вами. Хочу показать вам черновую работу, так называемую черновую подотделку, камин. Вот так вот можно делать. Кто стеснен во времени или в деньгах, чтобы или другой вид хочет, человек не хочет кирпичный, а хочет, например, камнем, как говорят, луганский есть камень, дикий камень отделать. Ну вот можно вот так под отделочку сделать каминчик. Называется это тип камина французский, потому что он приподнят. Вы видите, да, расстояние такое, чтобы огонь шел дальше туда, ближе, в другой конец комнаты. А есть английский, который с самого пола берет огонь внизу. Но изволение заказчика было поставить французский. Вот в таком вот виде, в таком варианте исполнено. Дровничек вот здесь вот. Сюда можно положить просто даже декоративную сосну, чтобы запах был в доме. Вот так вот положили, все смолистые такие. Можно просто оставить это. Все здесь будет облагораживаться красотой, плиткой или чем угодно. И дальше будет отделываться по вкусу уже и по дизайну самого заказчика. Ну вот так. Все, как раз выполнена грязная работа, тяжелая, пыльная, все, чтобы потом уже пошла вот чистовая. То есть не страшно, если будет здесь вот стенки покрываться шпатлевкой, если брызнет, ничего страшного здесь в этом нет, потому что это под доделку сделано, оно все потом затирается и обклеивается, как угодно. Пожалуйста. Специально разожгли, чтобы показать, что рабочий, функциональный, все пока сырое, но ветра нет на улице, но очень хорошо и тянет. Подключение было, здесь стояла когда-то печь, эту печь выкинули, и мы подключили в старый печной дымоход. Сообразили, конечно, вход портала, чтобы он соответствовал сечению выхода дымохода, чтобы не было ни задымленности, ни загазованности. Ну, вот так вот. Да, заслоночка спрятана, видите, да? Аккуратненько все здесь вырезано, все здесь современно сделано, чтобы человеку было приятно, удобно, чтобы не было там наружу или даже внутри этого футляра дымоход, он спрятанный, вы видите, это не дымоход, он закрывает его, это холодная несущая стена декоративная, но рабочий дымоход находится внутри. То есть если ты руку туда сунешь, ты не обожжешься, не запачкаешься, ничего, здесь совершенно все свободно, чисто, доступно. Вот. Ну, как-то так. Все. Всего доброго вам.